то, о чем вшивая баня. Вот я сейчас в магазине Линдекс пытаюсь себе купить белый бюстгальтер, но грудь как-то у меня большая, вот так вот вышла, и бюстгальтер белый купить достаточно сложно. Все белые бюстгальтера, какие у них были, я их уже перепокупала себе. Все модели, какие у них есть, у меня уже были. И когда грудь большая, то белье быстро снашивается. Ну, вот это так, да. Я была молодая, у меня была подружка. У нее был 5-й размер груди. Ну, тогда у меня был еще 2,5. Ну, сейчас я уже растолстела, но у меня, конечно, не 5-й. Но уже далеко не 2,5. И поэтому... Девочки, снашивается это быстро, а стоит это, блин, недешево. Вот. Смотрю, хожу на модели. Кое-какие липчики я у мамы забрала. Она мне там кое-что отдала. Ну, вот эта модель у меня тоже белая была. Ну, практически все вот модели, которые здесь есть, все-все у меня были. Ну, еще там докупала себе в Триумфе когда-то. Но там тоже, знаете, меня не впечатлило. Я помню, что моя подруга вот с большой грудью покупала себе дорогие изделия, ну, дорогие лифчики покупала себе, потому что она была девочка худенькая, а размер груди-то у нее, говорю, был 5-й. И все равно у нее все отлетало, ну, за месяц лифчик у нее превращался в хлам. То есть поначалу я думала, что месяц – это слишком мало для лифчика. Но я воочию увидела, как действительно через месяц это может быть просто хламом. Ну, у меня, конечно, не месяц для, до превращения в хлам, но месяца 3 и лифчика, скажем так, нету. Он такой весьма потасканный вид имеет, и меня саму, так скажем, это раздражает. В основном, конечно, белье какое-то цветное такое продают, но мне надо под белую блузку белый найти или телесный. Вот так. Такие красивые труселя, но ясен пень носить их к любовнику на час. Ну, любовника у меня нет. Что делать? Вот. 75 крон. Как вы думаете, стоит ли их покупать для прикола? Не знаю, сейчас подумаю. Я, девчонки, извиняюсь, тут в подвале мы, в Мальмо в подвале магаз. Не очень хорошо, конечно, все видно. Я тут с камерой, блин, болтаюсь, она у меня дрожит. Ну, вот такие дела. Желаю вам всем хорошего дня и чао-чао.